Расскажите, будь ласка, трошки про свою работу на левом березе. Все, что могу сказать, что бываем там, бываем часто. Надеюсь, будем все чаще и чаще там бывать. Конкретно сказать, когда, в какое время суток мы там бываем, не могу. Уже не секрет, что там есть плацдарм, да, и украинские воины его муж не тримают. Можете трошки рассказать, насколько это важко, Фізично, психологічно, як тримаються люди, ну, тяжело, тяжело. Всім тяжело, це ну, наша родина, це наша земля. Поэтому, ну, все приходиться переживати, виконувати поставлені задачі, йти вперед, держатися. Тому що за нами Україна. А які відчуття, от коли ну, ви переступаєте ногою на землю, де. Ну, скажем, два рока не было ну, украинских э, военнослужащих. Наконец-то, наконец-то мы там э, и надеюсь, что с каждым днем мы будем дальше и дальше, как вы говорите, шаг за шагом, все дальше и дальше мы будем идти вперед. Э, эту нечисть, освобождать землю от этой нечисти, от этих фашистских, не побоюсь этого слова, мразей. Ну, что, гордость и надежда на то, что... Быстрее бы все это закончилось, быстрее бы убралась эта мразь нашей земли. Кулонных российских бачил, спокувалась с ними? Я был в оккупации тут. Единственное, что могу сказать, что я видел это все. Вы знаете, пустой город, не из-за того, что нету людей, а вот такое ощущение, что вот все умирает, куда приходит Россия, куда приходит русский человек, все умирает. И вот это зло, зло, можно в воздухе, подержать его рукой можно. Настолько это ну, страшно, не знаю, как словом объяснить, это не страшно, тяжело. Тяжело это все видеть, как так могло вообще произойти. если на левом березе легче, чем в оккупации? В оккупации было очень тяжело морально. На левом березе да не страшно, рада рядом побратимы. Ты знаешь, за что ты воюешь. Да. Все боятся. Ну, все боятся по-разному. Надо страх себе сдерживать. Пересиливать это все дело. Несмотря ни на что. Чем боевые действия на правом березе отличаются от боевых действий на левом? На левом берегу намного все тяжелее. Происходит с ротацией очень тяжело. Вражеские FPV, вражеские дроны постоянно 24 на 70, очень тяжело находиться в плане окопов, там вода там по колено там два раза копнул, уже вода. То есть окопаться очень тяжело домов целых практически нет. С водой тоже сейчас лето, как бы тяжело, но все это ну, все. Все хорошо. Все, все ну, еще дачные делянки в сизнес, если там нема ничего. Практически 99%, 99,9%, скажем так, уже всего этого нету. Остались только одни развалины. Печальные развалины, которые смотреть страшно. Люди годами все это строили. А 9. вы бывали там до войны на этих дачах? Так. Вот я видите? бачу, я все это видел э, вживую. У меня когда-то была дача тоже на том берегу. Была и на своей даче? О, нет. Я думаю, что ее уже тоже нету. После наводнения она же все затопила. Люди годами все это строили. Я все это видел, когда это все люди рыбачили, отдыхали, когда там было все весело, когда дети купались, когда был мир. И в сравнении с этим временем, то, что я вижу сейчас, это ужас. Это ужас, который несет страна агрессор, Россия. Как моральный стан, скажем, у наших воинов. Дуже важко. Вы знаете, что уже война идет не первый год. Многие ребята воюют с самого начала, с первых дней. Очень тяжело и физически, и морально. Но я думаю, что это скоро все закончится. Все, все ребята у нас сильные с духом настоящих украинских воинов, казаков. Поэтому все будет хорошо. Все всем довольны, никаких нареканий нету. Мелочи, а мелочи все, все, это переживем. Ну, так когда вы там, чи мы бачите, там, в бинокль, Олешки, там, те же самые, какие у вас відчуття? Ностальгия, я до войны, ну, по своей работе часто бывал там, в тех краях, практически каждый день. И видеть все это через, через ну, как призму бинокля, все это, конечно, тяжело. Хочется побывать там быстрее. Хотя там очень большая разруха, там россияне разрушили все. Все разбито, восстанавливать нужно будет годами, десятилетиями. Все То это. Вы видите, что Олешки знищены, да? Ну, не на сто процентов, но очень многих сел уже просто нет. с лица земли, такие как крынки. Там рядом казачьи лагеря. Все это будет восстанавливаться очень-очень долго. И благодаря русским, я надеюсь, тоже. Наибольшие памятные моменты для вас? Какая-то ситуация, декупация? сейчас зараз... <клышко> рассказать больше про вашу мотивацию бороться? Ну, я могу рассказать вам про то, про то утро, когда наши ребята зашли сюда, когда в Херсон. Это было чувство такое... Ну, я вам честно скажу, у меня слезы были на глазах. это был такой приятный шок, вы не представляете, что творилось в Херсоне. Я в каком районе? <соединяющий> в, каком районе? <соединяющий> в каком районе сказать не могу. Угу. Единственное, что скажу, ну, скажу, увидел людей, которые видели машину, это то, что первое вообще, все, ну, что первое. Видели машину, как заезжает машина, в Херсоне ездит машина с украинским флагом. Первые, первое впечатление, никто этому не поверил, думали провокация. Осторожно к этому отнеслись, потом понеслись звонки. Тот сказал, тот сказал, тот сказал, люди начали выходить. Пустой город. Вы не можете себе представить, я даже не думал, что у нас в городе столько людей осталось. Все сидели по домам, выходили только там, ну-то, покушать, купить. Весь город вышел на улицу, это, это, это было что-то ну, просто. Это, это такой праздник был, я такого еще в жизни своей не видел. Люди выходили, обнимались. Было очень. Я в шоке, я не видел столько украинских плав за всю свою жизнь. Сколько я видел в те дни, когда вот наши ребята зашли, когда освободили Херсон. То есть люди прятали все это, люди держали, не боялись. И все в один момент вышли на улицу, все обнимались, танцы, музыка, плакали от счастья. Что для вас наиболее что сейчас, час боевых дней? Ну, конечно, я радуюсь, когда слышу, там, либо читаю, когда наши ребята освобождают ту или иную часть Украины, когда мы продвигаемся вперед, когда метр за метром, освоб... метр за метром освобождаем свою землю. Радость и гордость за это. И надежда, что все это быстрее закончится. И мы все вернемся к своим семьям, к женам, к детям, к матерям. россияне намагаются выбить из этих плацдармов? Они идут прямо физично, или только артиллерия и дроны? 24 на 7 они идут. Тоже не они, а мясо это идет. Тоже пытаются выбить нас. Постоянно артиллерия работает, ФПВшки. Ну у них ничего не, не, получается, они бьются, как получается, по волнорез. А как вы думаете, что их мотивует идти и помирать? Они что, понимают, что они просто, вот, просто да? И... Что их, их Деньги, все. Они, то, что им платят сейчас, их не олигархи, у которых еще там остались деньги какие-то. Люди, которые бомжевали всю свою жизнь, ходили там по мусоркам, чахли в своих домах, и увидели такие деньги, которые они за всю жизнь не заработают. Только деньги, все. Больше их ничего не держит здесь. Только деньги, все. Ну и есть извращенцы там какие-то, которые любят мучать, питать. Вот. Для них это, я думаю, даже может быть и деньги не показатель. Где-нибудь попытать кого-то, кому-то что-то отрезать, изнасиловать и так далее и тому подобное.